Камин. Не отопительный прибор, а вентиляционный. Камин забирает от 600 до 1000 кубов воздуха в час. Сидишь перед камином, коленки горят, ноги мерзнут. Все помним классический английский дом с камином, перед которым стоит кресло с ушами и пуфик от сквозняков. Но существуют современные системы подключения каминов, которые забирают воздух через воздуховод в фундамент с улицы. Таким образом, камин становится автономным атмосферным элементом в доме.